поехал в деревню незнакомую, посмотреть бабеночку веселую. Лёля, веселую, Лёля, веселую. Этими досками я ходила, этими досками я ходила, да я Сегодня второй день фестиваля, который проходит в нескольких залах. Вот мы пришли сегодня в Дом дружбы, где проходит уже вечерний концерт, концерт этнографической музыки, где будут принимать участие коллективы из регионов России, Марийской республики. Два коллектива приедет, один марийский ансамбль гусляров, другой ансамбль татарских гусляров. Из Воронежа приехал коллектив, из Башкортостана, также из-за рубежа, вот, узбекские музыканты. Разные музыканты, то есть вот идет как раз знакомство, взаимообогащение разных культур, что очень ценно и очень ценно для нас. Сегодня мы, кстати, услышим впервые татарская публика, в том числе наша, жители Татарстана, музыкальный инструмент калкубыз, но именно татарский калкубыз. Когда-то он тоже был, у татар бытовал, но как-то так получилось, что все тюркские народы сохранили свои музыкальные инструменты, кроме нас. И поэтому сейчас идет возрождение. И вот по раскопкам нашли какое-то что-то старый, какой-то инструмент, сделали чертежи. И вот изготовили сейчас впервые этот инструмент, который будет, уже ждут его и ансамбль песни и пляски, и ансамбль филармонии Айдаров из Рахманинова, и ансамбль еще другие коллективы. То есть это, вот я считаю, что вот то, чем мы занимаем, очень нужно и полезно для культуры Татарстана, для культуры России.
прежде всего я хочу приветствовать вас и передать вам большой привет от музыкантов, от жителей города Уфы и Башкортостана. Мы очень благодарны, что нас пригласили на этот замечательный фестиваль. И надо сказать, что Рашид Калимуллин – это выдающийся деятель, который смог на протяжении стольких лет проводить мощнейший фестиваль, который так необходим для России, для международных стран. И, конечно, вот почему для нас очень важно. Потому что у нас вообще в России на сегодняшний день таких фестивалей очень мало. Ну, в основном это Татарстан, может быть, Башкортостан и еще какие-то вот не так много. А для нас очень важно. Почему? Потому что, ну, прежде всего, мы встречаемся со своими коллегами, друзьями, мы слышим музыку, мы знаем и узнаем, что делается во многих странах мира, творческие, знаете, школы. И слушаем сочинения, и Рашиду удается пригласить на этот фестиваль самых талантливых, ну, одних из самых талантливых композиторов из страны и из многих стран. И для башкир, и для татар очень важно. Почему? Потому что на сегодняшний день мы должны сохранить свою культуру, мы должны сохранить свой язык, свою основу национальную, и чтобы наша национальная музыка вышла за пределами не только Татарстана, Башкортостана, и за пределами России. Потому что на сегодняшний день у нас сильная музыка и в Татарстане, и в Башкортостане, и мы можем достойно представлять в разных жанрах свои сочинения. И вообще у нас и балет шикарный, и опера, и прекрасные исполнители. У вас замечательный симфонический оркестр. И к нам вот очень я рада, что пригласили, ну, одного из самых замечательных дирижеров. И вы знаете, вот наша встреча с нашими коллегами и наша дружба, давнишняя уже дружба, дает очень большие плоды, потому что это для нас большой импульс. И мы, находясь здесь, слушая, что здесь происходит и что мы слышим, мы приезжаем к себе на родину и вдохновляемся тем, что мы здесь слышим. И у нас появляются новые сочинения, и мы передаем свои знания студентам. Дорогие друзья, вот у нас уже второй день продолжается фестиваль, 14-й фестиваль новой музыки Казани. Я считаю, это такой праздник для музыкантов вообще мира музыки, потому что вчера грандиозно открыто был фестиваль, 14-й фестиваль новой музыки, грандиозные оркестры, созданы произведения, очень красивые произведения, талантливые произведения были показаны. Сегодня слушали камерную музыку. В общем, продолжается. Это очень хороший фестиваль, потому что я не первый раз участвую. Он каждый раз по-разному проходит и очень хороший уровень. Хотелось бы отметить, здесь идет, в общем, праздник музыки, праздник дружбы, потому что из многих стран здесь участвуют композиторы, и все композиторы, конечно, для каждой своей страны очень талантливые. Ну, показано произведение, хотелось бы отметить, конечно, они очень национальные, очень почвенные произведения, потому что каждый композитор, каждой страны старается свою народную музыку или создано произведение на основе своей народной музыки и охватывает и народное творчество, и мировую музыку. Особо хотелось бы отметить, конечно, организацию этого фестиваля. Я хочу очень благодарность Рашида Калимуллина, председателя Союза композиторов
Казани и председателя Российского союза композиторов Российской Федерации Рашид Калимуллина, потому что организовать это очень сложно. Во-первых, из всех стран, многих стран приглашать таких звезды, это надо очень большой иметь авторитет среди этих государств. Поэтому я думаю, Рашид Ага сегодня один из выдающихся композиторов не только Российской Федерации, в мировом масштабе. Потому что то, что вчера он показал, новый концерт, который я первый раз слушал, это фантастически. Во-первых, написано произведение трехчастное, и исполнение скрипачом, и очень прекрасное исполнение было. Хотелось особо отметить оркестр. То, что симфонический оркестр вчера играл, я думаю, это оркестр один из лучших оркестров в мировом масштабе, потому что и дирижер прекрасный дирижер, и оркестр здорово играл. Я думаю, сегодняшний камерный музыки тоже исполнители очень высокого уровня показывают. И этот фестиваль продолжается же. Продолжение этого Казанского фестиваля мы видели, во-первых, его в Вьетнаме, который Дон Хон Куан, который возглавляет Вьетнамская ассоциация композиторов. Но в этом проведении этого фестиваля Вьетнама тоже огромную роль играл Рашид Ага Калимуллин. Бұл фестиваль енді біздің Татарстанда, Қазанымызда 14-ші тапқыр уза. Мына кеше концерт залында ашу тантанасы болды. Ескерткіш матур шығыш жасадылар, бик матур әсәрләр. Бигрәк тә Уфадан келген бізге ашады, чөнки анда шундый миллилек белән бик зур әсәр һәм миллилек белән. Ахъярованыкында миллилек бик нык сизелә. Һәм без инде горурлык белән сөенеп дә утырдык аның өчен. Я надеюсь, что вот такие концерты и как раз послужат становлению заново татарской культуры, музыкальной культуры, но уже на этнографической основе. Естественно, тюркская музыка, вот татары как представители тюркской культуры, да, представлена музыка вот казахи, киргизы, узбеки, то есть разные, Башкортостан, то есть разные народы, да. И вот мы как один из цветов или один из цветков большого букета разнообразной культуры тюркского мира, Татарстан тоже будет представлять нашу уже культуру, татарскую культуру. Спасибо вам, Сезге Бекзор Ахмет. Достар, всего вам самого доброго, хорошего в этой жизни, большой удачи всем и крепкого здоровья. Рахмет Сезге.